Здравствуйте. Здравствуйте. Я из Киева, Украина. Э, Россия липецк Какие у вас вопросы к украинцам? А украинцам ко мне. Э, к войне как относитесь? К войне? Да не бывает хорошей войны. Конечно, отрицательно. Э, кто по-вашему виноват в этой войне? Кто ее инициировал? В войне всегда Извиняюсь. есть две стороны. Зеленский. Сможете аргументировать. Даже Порошенко не довел вашу страну до такого состояния, чтобы Россия туда вторглась. Так вторжение это есть агрессия? Это нет, это, это Зеленский все сделал. Вот, вот смотрите, помните, вот вы постоянно россияне про Ирак любят говорить и про э, Югославию. Вы знаете, сколько резолюций относительно Ирака выпускала э, ООН? Вот, сколько резолюций относительно было Югославии. А знаете, сколько резолюций ООН выписала относительно каких-либо преступлений Украины или Зеленского? Как вы думаете, сколько? Да, нам насрать. Ну. Вы подписали с нами столько договоров. Да, и вы их нарушаете. Выходили и выкидывали в мусорку. Например. Ну, например, Ялта, Турция, блять, потом еще одна. Три уже, блядь. Я понял. Смотрите, вы, предметно... Вы предметно... Взяли, тремя, взяли, потерли задницу, блядь. Вы нас наебали. Я понял. Предметно, смотрите, по документам не выйдет, для вас они не писаны. В принципе, давайте по-другому. Я вам для объясню. Да все, вас без так проблем. Же... Смотрите, заб... забываем... Потирали, Заби... За... Все, все, мы же забываем про право. Забываем Вы про право. И, и думали, все, что все, не все твоя. закрыли. Смотрите, заходим с другой стороны. Смотрите. Когда Россия вторглась в Крым, вот. Во-первых, она себя никоим образом не пыталась не обозначать, говорила... Она, слушай, она да, дайте меня. договорить, пожалуйста. Давайте я договорю, договорю и потом вы. Да. Смотрите, когда а, Россия давайте. вторглась в Крым, она никак себя не, ну, не маркировала и объясняла всем, что это не она что это не она, как бы она Нет, тут ни она при чем. не говорила, что это не она. Э, двумя, э, убивая этим двух зайцев. Во-первых, не, не, не брала на себя она ответственность беру, за преступление. Она. Да, окей. Okay. А второе, никто, никто не э, она не показывала действительно свои силы. Она говорила, вот мы помогаем тут типа сепаратистам, типа ополченцам, типа зеленым да. человечкам. А вот если Россия зайдет, что, ну будет одесса, просто да. всем конец. И какая огромная ошибка России. Россия сперва подумала, что раз в Крыме все так, в Крыму так все проехало, можно попробовать в Донбассе. Попробовала в Донбассе, но уже нет, получила отпор, увязла там на, на, на 9 лет. Но ей бы дальше находиться, ну России же легче финансово держать вот этот замороженный, ну не замороженный, а такой стагнирующий конфликт. Нет. Зачем она пошла в полномасштабную? Когда она пошла в пош, по, полномасштабную, она крикнула во весь голос, это Россия нападает. И этим самым взяла на себя ответственность за это преступление. А второе, что самое главное, у нас же нет права, мы же с вами решили, что международных прав нет. Она всему миру показала, чего стоит ее армия. И теперь все понимают, что Россия, а, недоговороспособная, б, она слабенькая, никакая она не вторая армия мира. Как вы думаете, на Диком Западе, в котором нету никаких прав... Тот субъект, который проявил себя а, непорядочно и нечестно, и при этом показал, что он слабый, как вы думаете, насколько такому субъекту будет дальше жить комфортно в этом мире? Не договор способный, непорядочный, это вы, это вы три, блядь, сорвали. <музык> Так нет Филиппи, уж прав говори, никаких, давай, никаких давай. нету прав. Просто Россия показала, что она договороспособная, б, что она слабая. Ну, Все, давайте, хорошо. Для вас убираем, убираем фактор договороспособности, Оставляем то, что пока воевала Россия, э, э, вот так вот гибридно, прокси, прокси война такая была. Она говорила, это же не мы воюем, это ж шахтеры воюют. Это ж... Ты можешь дать Да, я тебя слушаю. Давай. Ты знаешь, я тебе вот так скажу. Я вот человек живу, я там в глубиночке, там, туда-сюда, и мы жили в полной заднице. А сейчас как? <правда>, Правда? У нас заводы начали строиться, рабочие места стали появляться. У вас работа появилась? Конечно, у нас все сейчас заработало. Это у вас бритва, электробритва висит. У вас электробритва появилась, я вижу. Это машинка, я. А, машинка. Пошу. Понял. Видите, действительно поменялось все к лучшему. Ну, Наслаждайтесь, поменялось. пока есть. Наслаждайтесь, ну, пока вот есть. ты вот сейчас где сидишь? В Киеве. В студии? Ну, в студии сидишь? В комнате своей. В своей комнате. А у меня дом свой, а тут я сижу, это бывшая Ничего баня. Себе. Моя пьяная резиденция. Круто. А как это относится к тому, надеюсь, что вы убиваете людей в Украине? Так живите, понимает? живите как хотите. Смотрите, живите, э, стройте заводы, большой. вешайте ковры, стремите голову машинкой. Уважайте, Зачем вы погоди, к нам лезете? Меня есть к тебе, который убьет тебя. О, давай. Я там 18, с 18 года воевал, в 20-м я туда ушел, потому что, блядь, да? О, хорошо, что ты сказал. Я тебя запишу, как... Я веду, веду базу. Вот, записываю тебя, Потому что ты России не просто не россиянин, ты мне. еще Ничем, Би убийца. А, да, так ты... Убийца, вот и записывай меня. Записываю да. тебя, как убийца. Я убью. вас боюсь, чертей, Не, да. мне без разницы, боишься или нет. Я просто хочу, чтобы ты не влиял на этот мир. Вот так вот я культурно скажу. Чтоб ты слушай, не я своим существованием задать, не правда, влиял что? на этот мир. Вот и все. Культурно очень. А боишься ты или нет? Не, не, ты ж сказать, не, дашь, дам, нет? не дам, не дам, извини. Ты убийца. Ты что, побаиваешься или что? Чего побаиваюсь? А, ты же вопрос хотел задать. Ладно, давай, давай. Да давай. нет. Ты же убийца, убьешь меня вопросом. Давай, а, все, а? Все, все сошлось. Вот смотри. Вот смотри. Вот наши люди... Я имею в виду, кто за Россию там. Они, когда берут ваших ребят в плен, иногда они чуть-чуть, э, ну, на эмоциях там бывает, подписывают их. Угу. Ну, понимаешь, о чем я говорю, да? Да, понимаю, да. Вот. А я вот сижу и думаю, б***ь, за что не любят украинских солдат? За, артил... За украинскую артиллерию А при чем тут украинский солдат И, артил... и артиллерия Украины Это вопрос ко мне Да Причем украинские а солдаты и я... артиллерия Знаешь, Но что? артиллерия а потом я, как завтра... я это говорю Давай, да. Потом я как замкнутый треугольник Артиллерист украинский сидит Он же не видит куда он стреляет Он стреляет по координатам угу. Какая гнида ему дает эти координаты может лучше эту гниду придавить в душе, блядь, вот. Это Солдат, вопрос. Он исполняет приказы, блядь. И в чем вопрос? Так вот я тебе объясняю. Виноват, Нет, ты же мне вопросом правило, убить хотел. Раз, ты построй, мне не блять. объясняй, ты мне и вопрос вот задаешь. Крыша, которая ему дает такие координаты, блядь. Так в чем вопрос? На какой вопрос мне ответить? Да потому что украинскую армию ненавидит сама Украина, блядь. Понял. Вопроса не будет, Ты да? Может, убий... пишет, убийственный убийственный вопрос будет координаты. или нет? Твой убийственный вопрос прозвучит или нет? Вопрос. Я тебе задал уже. Я пропустил. Повтори еще раз. Я слушал про артиллерию, про солдатов. Так, так может вас же ненавидит блядь, даже сама Украина уже? Так может быть надо убрать не Россию, а тех, кто блядь, дает такие координаты людям? Ага, можно отвечать на этот вопрос? А Нет, потом... все, отвечаю этого, на этот вопрос. Президент. Отвечаю на твой вопрос. Нет, не нужно. Убрать нужно Россию. А Украине слава, героям слава. А вот. предателям, коллаборантам и убийцам вечное мучение. Вот. Моральные и физические. Давай на этом закончим. Ты какого города? С Киева. Станислав Чумак, канал, заходи, смотри. А ну, ты знаешь историю города Киев? Знаю, я пойду дальше, не будем обсуждать историю. А ну скажи, а ну скажи, а ну удиви меня. Как тебе сказать историю Киева? Я не хочу тебя удивлять, я же говорю, Нет, реп... я, помню, я очень дорогой я помню, репетитор, помню, очень дорогой репетитор. Если ты хочешь, чтобы я тебя поднатаскал по истории, а, ты встаешь я на колени и извиняешься помню, перед украинским народом, вот, Б. Перечисляешь две своих зарплаты на э, Зсу. И я тебя буду по истории учить. Так и скажи, я не знаю. Все. На каком месте был основан город Киев? На каком месте? Вот ровно там, где он сейчас находится. Нет, а что было? На берегах Днепра. Все, история. А Пока. До этого были полянс... тебе, полянские да, племена, старый, до этого были Полян... полянские племена. Это была хазарская крепость Куява, и потому у вас э, даже крепость, даже ваша площадь называется на хазарском языке, как торговая площадь в переводе с хазарского. Ага, это какая площадь? Майдан! Майдан. Это хазарское слово. Тюрское слово. Э, переводе, да. в переводе это рыночная площадь. Блин. И что? Ло. А Москва? Москва а на каком мы языке? Мы москва на, на Казар, каком Казар, языке? Москва на каком языке? Слово <связываем> на каком языке? Б, б, москва это Москва, Москва на болоте. Была, это славянское городе, по твоему название. На это славянское твое? Это название славянское по твоему. Конечно. Нет, ошибаешься. Все. Иди учи про Москву, почитаешь, удивишься. Вот славянская славянская Москва. Здравствуйте. Привет. Я из Киева, Украина. Украина Мы с вами краткосрочно как-то уже общались. Очень. Ну, можно. Как... А, ну да, помню цвета посветки. Как... Да. как какие у вас вопросы к украинцам сегодня? Как вы считаете, если учитель физики поехал? на оккупированную территорию преподавать украинским детям свой предмет, он является военным преступником или нет? Если он будет преподавать детям по программе украинской, то не будет преступником. Если будет по своей программе, то это нарушение Женевской конвенции. Это вмешательство во внутренние процессы оккупированной территории. То есть любая аннексия это есть нарушение Женевской Конвенции, когда территория не просто во время боевых действий оккупируется, а пытаются людей еще переделать, переделать учитель, под свой учитель, лад. Учитель физики, я же уточнил, физика украинская и любая другая, российская, и немецкая не отличаются практически. Ну, если школа вообще школа украинская работает по скажем так, украинской программе, то не, не нарушит. Если там уже другая программа, то... Если школа уже российская, если она уже подчиняется Министерству образования России, если там уже российский директор, российский флаг, российский портрет президента российского, то это нарушение Женевской конвенции. Окей. Okay. Ну как вы думаете, какой срок ему светит? Не знаю. Тут я не могу вам сказать. Не, не имею ну, никакой нет. информации, скажем, конкретной, поэтому я не знаю. Я понял. Ну вот такой был вопрос. Больше Хороший магический. вопрос. Хороший вопрос. Мне понравилось. Как вам ответ? Ну, важно, что вы подумали, прежде чем сказать. Это... Но в целом многие отвечают где-то так же. Без, без радикализма. Mm -hmm. Ну, ну, оккупация, да, так как бы это опять же, военное право это странная очень штука, так как война это уже нарушение всех прав. Но mm -hmm. напридумывали кучу концепций, чтобы хотя бы как-то где-то какие-то красные линии провести. Вот поэтому. Оккупация, оккупация, вот раздавать паспорта, привозить своих людей, увозить украинцев куда-то, приводить, приводить свои органы государственные, это уже, конечно, все очень плохо. Ну, я в этом смысле кейсы предлагаю. Человек, он учитель физики по призванию. Туда никто ехать не хочет, потому что понятно почему. А он едет, потому что его морально-этический статус, говорит, что дети там должны получить знания по физике сообразно их возрасту. И едет. Вот и мне интересно, что, какой статус им, ему присвоят с украинской стороны. А как, на ваш взгляд, в России все школы э, во всех регионах, во всех селах укомплектованы учителями физики? Тут э, понятно, что он может куда угодно поехать. Угу. Но зная это кейс как бы гипотетический. Он зная, что туда никто не едет, а в село не укомплектованное, кто-нибудь может и поедет. Да? А он смелый как бы берет на себя и как бы реализовать свое призвание и берет на себя все риски. Ну вот риски таковы, да. Будут судить потом в Гаге или где там будет суд проходить. Вот. Ну, спасибо за мнение и за содержательную беседу. До свидания. Здрасте. Здрасте. О чем общаетесь в рулетке? Ну, по поводу войны на Украине. Давайте. Какие вопросы у вас? Как вы относитесь? К России негативно отношусь. К, во, к врагу и агрессору. Почему? Потому что Россия враг и агрессор. Она на нас напала. Война же на нашей территории. Мы же не в чистом поле с вами воюем. Ну, понятно. Вы разрушаете ну, наши города, убиваете наших людей. Как мне к вам относиться? Ну а почему вы тогда сейчас, получается, тоже агрессором? На кого агрессор? Каким на Россию. Если, вам... вы Россию бомбите. Если к вам придут э, вашу квартиру, и вы в своей квартире будете защищать. А мы бомбим Россию. А зачем деды да. на Берлин шли? М Хороший деды? вопрос, да. Ну, ваши же деды шли, наши деды. Ну, шли. вот наши с вами деды. Вот ваш дед и мой прадед. Вот они почему на Берлин шли? Они агрессорами чтобы были. Освободить. Освободить от воссения. Ваш... Вот вам и ответ. От Дендеровщины от вот этой всей фигни. А, вот вам и ответ. Блин, чтобы от, води, освободить, Блин, от чем... расизма, освободить от расизма, освободить от от расизма происходят обстрелы военных объектов на территории России. Ну а мы мочим прямо... Вот посмотрите, вы бьете по Белгороду, да? Вы просто бьете по Белгороду. Ну, не вы именно там... У нас оружие на линии соприкосновения, бить по вам не хватает оружия. Зачем нам бить просто по Белгороду? Сколько мирных жителей в Белгороде пострадало? Потому и дети погибают. Сколько детей? Вы знаете, сколько в Мариуполе? Только в одном Мариуполе погибло детей. И в целом людей, и сколько в Белгороде угу. за всю войну. Украины просто физически нет. Смотрите, во-первых, у Украины нет физически столько оружия, чтобы стрелять по всем подряд. Ограничены снаряды даже на линии соприкосновения. Мы постоянно вот. в дефиците. Второй Но, момент: я по людям знаю. бьют. Знаете, зачем я бьют по людям? Чтобы, чере... чтобы давить на людей, а люди давили на свою Но, власть. Бояться, знаете почему чтобы боялись, почему боялись. по Мы россиянам строили, чтобы чужие боялись. нет вы вот россияне стреляете по мирным жителям Украины вы знаете что укра... украинцы они свободолюбивые и источник власти в Украине это народ и вы знаете что украинцы делали Майдан не раз и вы думаете что укра... давя на украинцев украинцы начнут давить на власть это, это отдельный вопрос, это смешно. Украинцы за, отдают жизни за свободу, а свободу отдавать за еду украинцы не будут. Но суть не в этом. Почему Украина не бьет по мирным россиянам? Потому что россияне никак на свою власть не влияют. Никак не влияют. Россияне никогда не выйдут против Путина. Поэтому зачем стрелять по мирным? Ну, вот умерло 100 человек в Белгороде. Чем это помогает Украине? Потратили кучу дорогих ракет, чтобы убить 100 каких-то просто детей, людей в Белгороде? Зачем? Если там кто-то вот так... Мы начали это. Мы начали? Когда и где да мы начали? Вы, вы, на... вы начали? начали. Не, вы в Крыму начали. Война с 2014 -го года в Крыму. Нет. Перед да. этим вы Донбасс начали. Перед этим пресекать. Вы, в... вы очень сильно не в теме. Вы очень сильно не в теме. Я не в теме, я был и в Донецке, и. Так в каком году вы были в Донецке? В Торезе, начиная, когда вы только могилу а расхерячили. Хорошо, что вы это сказали. Я проходило. таких, как вы, записываю, да. Это хорошо, что вы сказали. А в каком году вы были в Донецке? Начиная с 2012 -го года. С 2012 -го года вы были в Донецке. Будучи вы россиянин? Я потому что в Торец постоянно ездил. Вы знаете, вот в Торец город, Торец такой есть. Ор, это очень интересно, расскажите. Что вы россиянин Нет, ну, о, еще в 2012 году? Вы когда Саур Магиву начали бомбить? Вот границу раздолбали, Куйбышевскую. В 2012 году, да? Когда я приехал туда детей забирать свои в Торезы. Угу. Ну, детей своей жены. Подождите, вы военный? Я, вы я военный? как будто бы в Чечню обратно приехал. В 12... Я раньше был военный. В... Я ветеран боевых действий, да, я 207 прошел. Я просто когда приехал туда, я офигел, что вы там натворили. В 2012 году. Нет, в четырнадцатом. В 12 я ездил и я все так же туда ездил. Почему вы про 12 год сейчас говорите? Война когда началась? Нет. Да вы уже там тогда начали. Россия в Крым в когда вторглась? Сказать вам? Вы знаете или сказать? Да не надо мне ничего говорить, я все знаю. В феврале 2014-го Россия вторглась в Крым. Захватила. Кто не вторгался? Кто туда не вторгался? Поехали защищать своих. Каких своих? Все... свои. Каких своих? Свои у вас э, за, за, точнее, в пределах России свои. За пределами России это уже не ваше. Вы запретили русским и русскоязычным разговаривать на своем каком хотим. Вас, вот у, у, у ваших людей, вот как ты говоришь, да? Ну вы здесь бред нас... говорите, вы говорите Бала. бред, вы говорите бред. Мы, так мы к украинскому. ну вот так вот, вот так вот Белгород, мы не... вот так мы Белгород объявит, убиваем, Белгород объявит, я приду к вам домой и буду у вас в квартире распоряжаться и буду вам говорить, такая что тут у кого-то убили это наша земля. Это наша земля, это наш дом. Какое вы имеете право к нам приходить и что-то нам рассказывать, что-то там делать. Мы же свои. Для кого вы свои? Для кого Всю вы свои? Были, блин, Вас сюда свои, свои а кто-то звал. Не свои. Вас кто-то сюда звал. Хотите? Вас кто-то звал. Там... Мы, и отдельное там мы отдельное государство. Мы отдельное государство. Что, куда мы хотим? Это наши проблемы. Мы а хотим, чтобы вы вам подарили. Вы, к вам, ну, подарили. вы э, говорите настолько космически... Давайте на этом закончим. Давайте на... Вы, вы не шарите вообще, вы говорите абсолютную дурню. Смотрите, то, что сделала Россия, она открыла, э, как это называется, скринька Пандоры. Как это по-русски будет? Подскажите? Как будет скринька Пандоры по-русски? Мы Конечно, же один народ, понимаете. вы что, не знаете украинского языка? Но ну, это же один и тот не же язык. Не, я вас слышу, так что, как будет скринка Пандоры по-русски? По вот вы же, мы же один народ, вы же должны понимать на наш язык. Ну вы же не... А, да вы же чисто по, как по же не будет? умеете разговаривать. Откуда вы это взяли? Ладно, ну, я, это опять, я опять ввязываюсь с вами будет, вот же... в этот идиотский разговор. Ви відкрили е, скриньку Пандори, ви відкрили скриньку Пандори. Ви вже запустили весь цей процес. І тепер все, що ви хотіли принести в Україну, воно прийде до вас. Коли Україна вже відтіснить Росію, і ви вимушені будете платити репарації, і от ми, українці, прийдемо на вашу землю, і ми будемо вирішувати. І Белгород захоче відділитися. І Курськ, можливо, і Вороніш, і, можливо, Сибір. От. І я буду у вас в квартирі стояти і казати, так я ж нічого тут такого не роблю. Я просто, я просто тепер тут хазяйную. Але що тут такого, що я в вашому домі веду себе як хазяїн? Що тут такого? Я вам це скажу. І ви все зрозумієте самі. А зараз вам доводити оцю. Починати оцю підігрівати вже застиглу кашу неперетравлену. Про те, що ви нам подаріли, ми, ми там щось ще. Давайте на цьому закінчимо. Що ви скажете на прощання? На прощання, коли ви прийдете к нам домой? Ні, от я зараз з вами ну, е, я з вами зараз прощаюся, ви щось на прощання скажете. Ну придете, когда если вы к нам домой, то, то вы придете только если а вот на ступеньках. Говоришь. А ничего. До прощания, что ты скажешь. Ну я же говорил, ну, когда в дом вы дом придете, вот, ну, вот на ступеньках, Ладно, писем не будет сказать. До свидания. До свидания. Вот его суфлер, трошки больше.